Ну что, друзья, всех приветствую на своем YouTube-канале. Хочу сказать всем большое спасибо за то, что смотрите, лайкаете, комментируете. А я продолжаю показывать вам ближайшую территорию возле Минска. И сегодня направлюсь на море. Если кто не знал, то в Беларуси и конкретно рядом с Минском есть море. Официальное его название – это Заславское водохранилище. Оно находится в 10 километрах от нашей столицы, города Минска. Оно второе по площади на территории Республики Беларусь. Входит в состав Велесько-Минской водной системы, образованной в 1956 году в результате строительства плотины на реке Свислочь, чтобы предотвращать паводки в городе Минске. Ну что, отправляемся с вами на Минское море. По дороге покажу вам Минск, виды. Ну и будем просто наслаждаться и кайфовать. Пока еще лето. Погнали. Ну что, друзья, я уже на Минском море. Надеюсь, вы насладились видами города-героя Минска, видами к подъезду Минского моря и красотой берега Минского моря. Что-то слишком много раз я сказал слово «Минское море». И надеюсь, вам понравился шум прибоя. Не знаю, но для меня это какое-то место силы. Здесь всегда безумно красиво, неважно в какую пору года вы сюда приедете, это будет зима, осень, лето, весна,
Здесь всегда красиво. И всегда какая-то такая волшебная атмосфера, которая заряжает позитивными эмоциями. Я надеюсь, вернее, очень надеюсь, что не будет брака по звуку, потому что ветер бешеный, но какое-то чувство легкости и свободы ощущается. Такая вот федерация парусного спорта на берегу Минского моря. Много яхт. Нашел в Яндексе, что вроде как на территории даже есть кафе. Но ни разу там не был. Смотрите, какая красивая аллея. Одного из пляжей на Минском море. Телефон не хочет, он сфокусировался. Здесь очень красиво зимой, когда со всех сторон все заснежено, деревья заснежены. Вы идете по тропинке, которую сами протоптали. Волшебно. Что-то даже вспомнилось произведение, по-моему, Пушкина, Евгений Онегин, да? Сцены как будто бы из прошлой жизни или из прошлой эпохи. Какое-то сегодня ностальгическое и такое, мне кажется, расслабляющее видео. Хочется отметить, что территория пляжей и место общего пользования на Минском море с каждым годом становится все более ухоженной. На территории очень много беседок, мангалов. Правда, в особенную жару занять их бывает крайне сложно. Но люди умудряются, приезжают заранее. Кто-то впереди играет в волейбол. Кто-то просто наслаждается видами. Красиво тут. На берегу даже есть шезлонги, где можно понежиться под приятным, иногда жарким белорусским солнцем. Yeah.
Знаете, когда любуешься на воду, всегда такое медитативное состояние. Находишься как будто бы в себе, в своем мире. Хочется подумать о вечном, философствовать. Наверное, иногда нужно побыть наедине с собой для того, чтобы подумать обо всем. Обо всем и ни о чем. Ведь, как гласит философский круг, чтобы постигнуть малое, нужно понять многое. А чтобы понять многое, нужно постигнуть малое и понять. Просто наслаждайтесь жизнью, наслаждайтесь, живите в этом моменте. Дай Бог, чтобы у нас все получилось и все было хорошо. Это самое главное. И чтобы родные были здоровы, счастливы. Знаете, глядя на всю вот эту красоту, слушая шум прибоя, мне в очередной раз возникла ассоциация с песней. Знаете, какая? Почему-то Дима Билан. Это достаточно старая песня, но... Вдаль унесенные ветром чувства останется где-то на берегу неба, а утро прольется рассветом, чувство останется где-то на берегу неба. Сейчас вам покажу саму турбину. И заодно увидите перепад высоты. Пух-пух-пух. Ну и вот такая высота под нами. Ух. И вид. Природа, конечно, в Беларуси просто фантастическая. Пробраться бы, конечно, за ограждение, но нельзя. Магия съемки, да? Ну что, вот такой вот получился влог. Мне кажется, ностальгический, жизнерадостный, солнечный и позитивный. Спасибо, что были со мной. Спасибо, что посмотрели этот влог. Надеюсь, прочувствовали всю атмосферу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Мне очень приятно читать и видеть, что вы
смотрите. И если вам нравится то, что я делаю, комментируйте и ставите лайки. Ну и на дорожку покажу вам немного вечернего Минска, проедусь по проспекту Победителей. We'll be right back.